Всем привет! О чем хотелось снова поговорить. Была у меня как-то проблема с печкой. Давайте сейчас я вот открою, вернее с вентилятором печки. В общем, как-то подпрыгнул на кочке. Ну как подпрыгнул? Машина скакнула. И в общем пошел такой скрип, вот скрежет, как будто идет, и все. Не знаю, что такое. Но в данном случае у меня сейчас здесь вентилятор печки другой, уже новый стоит. А до этого, в общем, стоял старый вентилятор печки. Ну и более подробное, конечно, видео я выложу про то, что может, конечно, из-за чего может скрип быть. Но вот эта вот крыльчатка, вот видите, вот она сейчас ходит нормально. У нее как бы на двигателе вот внутри, вот видите, втулочка, вот эта вот. Вот эта втулочка, она ходит тоже как бы на якоре. Как вам сказать, там тоже как бы, вернее, я не знаю, как вам даже объяснить. Вот эта вот часть, она входит там тоже в таком отверстии, где, в общем, вращается. И, как обычно бывает, с годами происходит выработка. В общем, что я там только не делал, разные пластинки там подкладывал, как бы скручивал, фольгу там из пивных банок, чтобы как бы не этого люфтика, и как бы двигатель, как бы вот этот вот, как бы он вот так вот не ходил. Сейчас он вот у меня, он четко стоит. Ну и пока, в общем, я делал, не знал же, как все до конца делается, случайно сломал вот эту вот крышку. Ну, она у меня сейчас, так сказать, немножко в таком свободном состоянии находится. Ну, ничего не задевает. Поток воздуха, в принципе, идет достаточно. Я пытался ее здесь и склеивать, что только не делал. В принципе, пока она меня сейчас не беспокоит. Все нормально, нигде ничего не цепляется. Но хотелось сказать, что как раз-таки из-за выработки вот этой вот втулки внутри, вот здесь может просаживаться вентилятор и задевать как раз-таки вот за эти края бортов. Ну, не знаю, будет ли это являться как бы первыми признаками того, что уже втулка вот эта вот нерабочая. Я вам буквально на днях, наверное, покажу саму втулку, вот это вот механизм, у меня дома там лежит. Старый, я его как-то показывал, но единственное, что я не помню, там у меня или вентилятор вот этот, или вместе полностью с моторчиком. Просто очень долго я мучился с этим. И вот с этим реостатом, вот реостат здесь есть. Вот эта вот система, контактная группа, это очень важна. Она, вон видите, вон беленький, вот зелененько-беленький, это реостат. Это отвечает у нас за скорости. Первая, вторая, там третья. То есть, если внутри спиралька перегорит, то вы ничего не сделаете. И у меня, как я помню, вот здесь я все время заедал вот этот вот штекер постоянно. Ну, в общем-то, как-то мне это надоело. Здесь, кстати, ну, я сейчас уже точно не припомню, здесь тоже щеточная система стоит. Поэтому износ щеток, и как бы чуть-чуть поделаешь, вроде раз заработает. Щетки изнашиваются со временем. Но сверчки, так сказать, я могу сказать, что большей частью идут вот от этого. То есть они идут соприкосновения вот с этим кожухом. У меня долгое время такое было, говорю. Это на старом вентиляторе. Как только чуть-чуть износ, вот эти подкладочки, которые я сделал, вырабатываются, все, он начинает цеплять кожух, ну, как бы боком становится. Здесь у меня тоже, видите, немножко таком, чуть-чуть болтанка существует, но, в принципе, по ямам уже ездил, ничего нигде не цепляет, не царапает. И, в общем-то, как вроде бы все нормально. Сейчас я вам покажу, как он в движении бесшумно, в принципе, работает. Вот видите, да? Все работает бесшумно. В принципе, нигде ни за что не задевает. То есть это вот этот вот в большинстве случаев именно чехол трется. Но, говорю, это уже или втулка, уже, в общем, якорь вот этот, на котором находится вентилятор, его начинает уже туда-сюда он гулять просто. И время от времени его цепляет. В один прекрасный момент у меня даже было такое, что его просто элементарно могло заклинить по дороге, и вы оставались без печки. Но это уже, конечно, такой крайний случай. Так что вот такая вещь может быть. То есть просто откройте вот эту крышку и потрогайте, гуляет он вот этот вот вал или нет. То есть гуляет вот этот вал или нет, вот эта крыльчатка сама. У меня, видите, вот я как не делаю, все, он четко стоит. Так что, в принципе, жалоб нету. Поэтому, если какие-то сверчки есть, уже как бы чувствуется, что трет кожух, то, ну, можно какое-то время это оттянуть выставлением там всяких, например, как бы
говорю, из фольги втулочки там и накладки делал, чтобы все это работало. Ну, еще более подробно, говорю, я расскажу об этом. Сейчас вот то, что отвечаю на вопрос, из-за чего могут быть сверчки вот в печке. Они могут отдаваться, кстати, в салон, и вы это можете слышать прекрасно, как у вас вот крыльчатка трется об вот эту вот часть. Тоже, как и говорю, в любой момент это могло просто переклинить и встать. Ну, как бы проводка не поговорит, но обычно что, вылетает у нас предохранитель, просто перегорит и все в этом случае. Ну и вы останетесь просто-напросто без тепла в автомобиле. Ну вот, друзья, о таком хотелось рассказать вам. Ну на этом пока что все. Всем спасибо, друзья, за просмотр. Также благодарю тех, кто присоединяется к моему каналу. Оставляйте свои комментарии, лайки. Ну и все, друзьям, пока.